Всем привет! Хочу снять небольшой обзор про вот такой вот камин угловой. Называется он Теплодар АВ-120. Мы с женой долго выбирали между чугунной печкой и камином, и в итоге остановились вот на таком выборе. Посоветовали нам ребята из компании «Печное дело». Камин очень отлично вписывается в угол. Мы уже делали пробную топку. Вот там даже угольки видно. У камина очень хороший теплосъем. Видно вот эти прорези, через которые проходит конвекция. То есть боковые стенки нагреваются очень слабо, они остаются теплыми, а весь теплый воздух уходит наверх. Монтаж нам делали ребята, прям профессионалы своего дела. Компания называется КН Сервис. Прям к ним ни нареканий, ничего. За один день приехали, смонтировали, изготовили вот такой подиум. В дальнейшем мы это будем дело обкладывать плиткой, поэтому вот такие листы сзади огнеупоров, они установлены на специальных проставках. Вот, мы будем наклеивать плитку, чтобы было красивее. Нержавейка нам все-таки не очень нравится. Вот, топочный лист еще не решили, оставим в виде нержавейки или также сделаем плиточное основание. Вот, но совершенно точно вот это вокруг все будем потом обкладывать декоративной плиткой на специальный печной клей, который не боится температуры. У данного камина есть варочная поверхность, вот так она выглядит. Вот, пользоваться мы ей будем вряд ли, но как такой приятный бонус, это очень приятно видеть. Вот. Ручку, кстати, мы будем скорее всего менять, потому что она не эстетично смотрится, мы хотим все-таки в черном дизайне. Вот. Топка у камина очень большая, дрова влезают до где-то 40, наверное, 45 сантиметров. То есть я вчера разрубил полено просто на две части, положил, и оно прекрасно тлело с полностью закрытой задвижкой, зольником. При всем при этом тяга у нас с вертикальным дымоходом сохранялась очень хорошая. У камина есть вот такое прекрасное пространство для хранения дров, позже мы его наполним. Вот, камин вчера немного подымил, но когда делали вторую топку, по сути дела, когда его разогревали уже достаточно серьезно. Вот, нам очень на самом деле понравилось. Хочу поблагодарить Теплодар за то, что изготовили такое прекрасное изделие. Хочу отдельно поблагодарить компанию «Печное дело» за то, что они и посоветовали, и убедили, что не нужна печка из чугуна, а лучше в новогодние праздники будет сидеть и наслаждаться вот такое шикарное большое окно горением огня. Менеджеры из компании «Печное дело» полностью подготовили комплект для монтажа и установки. Вот, то есть выписали все необходимые элементы, чтобы камин был полностью собран без лишних поездок на рынок, чтобы не докупать, что чего-то не хватает. Про дымоход. Многие делают стартовую трубу одностенную, но тогда от нее идет достаточно большое излучение тепла и приходится поднимать вот эти листы огнеупоров выше. Мы поэтому решили сделать сразу сэндвич, чтобы излучение тепла было меньше, чтобы сам по себе дымоход и стенки нагревались меньше и так более безопасно. Мастера из компании КН Сервис приехали полностью укомплектованные, знают, как что делать, то есть монтаж у них происходит не первый раз, никаких заминок в процессе монтажа не возникало, и сделали все на ура. Сейчас выйду на улицу, покажу, как это смонтировано в верхней части. Так выглядит дымоход снаружи. Все сделано грамотно, качественно. Если присмотреться, то видно, что мастер-флэш установлен и повторяет все ребра андулина. Вот, а там, как я уже говорил, стоит. Попозже запишу еще один обзор, как этот камин эксплуатировался зимой, потому что основное отопление у нас электрическое. Взяли вот такие конвекторы,
Вот, ну, установлено в большой комнате несколько и также в каждой комнате. Вот, ну, посмотрим, как камин УВ-120 от Теплодара покажет себя зимой, насколько он будет полезен в эксплуатации. Вот. В общем, всем добра!